Да. Давайте в теску не будем писать, потому что мне интересность происходит, чтобы я прочитал там. Я иду на левую сторону, я не помню, какая там точка единицы вроде бы. Класс на двоечку. Подсаживаться обязательно Со надо. мной ворон пусть идет. Куда это, на двойку, да? Подсаживаться обязательно надо. Давайте я посажусь, я посмотрю. Ветеран, куда Мне я? любопытно Спаса там да в домик подсади, разбирает. слышишь? Спаса в домик подсади. Нет, Ветерушка, Он с понятно. пингом ёпты. норм. Ветеран, куда я иду-то? Со мной идешь, налево. Я не помню, какая там точка, как она называется. А я к воде, к канаве, к подъему. На двоечку идем, да, ворон, на двоечку. Чё? Ну, Да. ну, Они Чё бы ты? их тупо. Блин. А чё спаса не посадить? ХЗ. Я здесь никого не видел, кстати. Да стой. Да, топают. Подсадки не было. Топают. На двоечке. Возле контейнеров, ворон. ага, у меня в доме есть. Я не знаю, давай, ветеран, съебемся отсюда лучше. Полный крест, полный крест, Идёт тупо полный контейнер. крест, одна тычка. Погрузчик. О, Минус хорошо, домик. добил. Ветеран, Вон, подожди, я ветеран, они на единице. Погрузчик, штурм был, скоро. Ветеран, полез, ветеран. Они здесь топали. Так они утопали, ёпты. Я здесь, Слепой. правда, никогда не сидел на этой позиции, слышишь? Да похуй. Я вот этой карте вообще мало играл. Ага. Хорош. У них, знаешь где? Хорош. Убил красавцы. Хорош. Воу-воу-воу, парни, полегче. Как я Да понял, уж. они в этой карте не ориентируются. Давай так что тащить нашу. Спас, я подсажу тебя, давай. Ой, Сейчас подсажу спас. Чё говоришь, А он сами. Игорь? Кидаю гранату! Чё, вообще кривые? Осторожно! Подсадка была у Обожаю них в дом. Слышь, спас. окей. Да, вижу, Есть пробежал второй снайпер, этаж, снайпер второй этаж пробежал. есть. Кидаю Ай, меня прокинули. Блин, Снайпер меня- минус. Хорош. Гол снайпера убили, все нормально. Да, второй этаж, меня просто заметили. Не знаю, каким образом, конечно, я стоял за ящиком. Ну ладно. Минго. Идет к тебе, спас. Хорош. Да, ну, Чё, не Труба, прикрыли? труба. Труба! скоро идём. под Труба, тобой, у ворон, меня возле Прыгнул меня, на возле моего контейнер трупа. синий, скоро. Труба. Контейнер Скорб, сзади. выходи, Скорб, я сейчас обойду. Ворон, Сзади. обходи сзади, смотри. Двойка все. И сверху. Меня убили с ящиком. Надо ящик крыть. Сука, у тебя все должны крыть, нахуй. Так это лучше, чем бегать туда-сюда. Граната пошла! Чё они на двойку не идут? Я двойку люблю держать. Странно, нету никого. Терено, жди, не ходи туда, не грыны. Пиздец какой-то просто. У меня двое! Бля, двое, ветеран. На Там двойке. двое, Где именно? трое. Вот у моего трупа все 3 человека. Жди их, ёпты. Ой ты, ветеран, красава. Давай, подожди. Выходят, там они... Контейнер тоже есть, на контейнерах тоже есть. Снайпер у меня, у моего трупа. Штурмовик там же, Грену кидает, ветеран. Ветеран, давай. По блядь, не домашке, уходи. без хп. Тебе надо было... Ай, все равно ты снайпер, тебе надо было... Подсадить, наверное. А ну сами вместе. В контейнерах там ходит. Вы сейчас тупо Один. двойку слили, пацаны. Точно. Вот это реально тупость. Надо было... Ветеран, Да, что ты кривой-то Грязь. такой? Ленд. Ушел. Вас быстрее, давай. На пленте. Этот снайпер возле моего... Вон он, штурм. Ой, красава. Сзади спас, сзади идет. У контейнеров. Вон, штурм. User joined your channel. Подожди, он идет сзади. Блять. Я пошел двое. Слева еще один. User left your channel. Пас. Я выстрел первый. Это Но у него клянусь пинг 5 просто. палок. Вы двойку тупо слили жестоко. Ворон, ты не ломись, слышишь, мудак? Я вчера на обычных Да, там всё, минус ладил. Покой. Кидаю гранату! Никого не задел. Подсади меня на крышу. Граната! Хоть ты вовремя сказал, блядь. Я просто уже хотел Я там заходить. чекал вообще-то. Плент там в канале. Сейчас может перетягивать. Давай, залезай.
Я смотрю, где ты там бегаешь, там наверху смотрю. Ну, вроде никого нет. Верхний контейнер. Они, походу, на единице все. Так вы на единице и находитесь сейчас. А, Дом крыша. второй этаж. Ну как? Поднялись уже, а? Че никто не Вы кроет? что творите, мудаки? Пас, ты должен там смотреть. А, пардон. В Понял, домике? Там труба. Тихо, он Ну. в домике или где? Не, Да, домашний дом откуда, второй откуда? этаж. Ну не, в нашем домике нет пока. Второй этаж 2 человека сидят. Канал один заходит. Заходит на единицу. Тихо, я смотрю плент. Ворон там прыгает на дальнем. Вон, да, идет ветеран. Ой, Саймон. Блять. Не лезь, я трубу смотрю. Короче, и ты стрей, я пойду их по лучшей стороны будет ходить. Ветеран сзади, Идут, сзади, идут, ветеран. на блоке, на блоке, на блоке. Блядь, и вот тупо из-за ебаного камня. Вот ветеран справа. Красава, блядь. Вы точки заметьте нормальные, смотрите, кто где сидит, чтобы, ну, блядь, чтобы точно вас прикрывали. Осторожно, граната! Граната пошла. Надо брать раунд. Надо брать все раунды. Граната! Да, это Граната! двоечка, походу, делал. Красный крест, убил. Красавчик. А, двойка. В доме Прокинул. есть. В втором этаже. Граната! Я, короче, труп пропал. Ну, как, давай. Один есть. Там на втором этаже еще. Снайперу, блядь, снайпер у них остался. Максан на втором этаже. Еще слышу внизу кто-то бежит сюда. Я смотрю бомбу, если что, они не посадят. Как? Единицу я крою, они бомбу не поставят. У меня. Не, его даже не видно, это просто я не знаю, что такое, блядь. Я выхожу. У него 4 палки, но его не видно. А, вон откуда он стрелял. Там у моего трупа снайпер бежит. И штурмовик там же. Где? Ну, у моего трупа. Где я? Что, обозначение, что ли, Слева, знаю? Саймон. Слева. Там снайпер сидит, они труп ждут. Тихо. Один на контейнер залезает, ветеран. Да какие именно контейнеры? Да я ебу, блядь. Красный или зеленый? Они там оба бегают, ёпты. На какой контейнер ты? Они не залезают, они уже слезли, ёпты. Все, не вижу нихуя. Дальше сами определяйтесь. Единица. Единицу притяни. Единицу стягивайтесь. Да, мы найдем, я тебя в домик подсажу. А он О, в дом ой, полез, нарез в дом пошел. полез походу. Ветеран, в правой стороне. Подкинь Саймона, ветеран. Попробуй только на один палец быстрей. Нет, там фол. Зашел в домик снайпер. Уйдите, не вылезайте. Подкидывай. Ветеран, не стреляйся. Вылез, Саймон. Несу пидора. Я не знаю, снайпер наверху, короче. Там справа, Саймон. Справа. Ну, как? Где? У контейнера, у респа. О, Двое, ветеран, двое. Где план? Красава, а спаса что не прикрыл? Там еще. Побежал к погрузчику. Ты что, Осторожно, другим говоришь, что не граната! прикрывают, ёпта. А, Да, давай. они слеп под слепой. Идет к тебе, идет к спас. тебе. Нет. Около погрузчика, на планту. Ты на На планету планту попробуй. оба. Я щас Пошли на второй этаж. Оба на А, планту не-не-не. стоят, убивай. Снайпер на планту пасет. А тебя труп пасет уже. Хорош, Красава. снайпер там же. Снайпер аккуратно. Всё, больше не Да, вижу. пробуй, да, рули. и направо рули. В следующем раунде бери штурмовика, спас. Хуй дело. Вон Вон он, справа вон он. был. Погрузчик. Там прямо чисто у стенки. Красава. Хорош. Он с калашом типа повезло. Ты взял штурмовика? Да. Да уж. Куда?
Давай, этот, подсади. Ворон, Я подсажаю, давай с тобой, как по Кидаю стандарту. гранату. Давай, Да вы залезай. что творите? Ну, залезай. Да мать, давай, Что ты сидел, подсажу. ждал? Больше. Сейчас нас прокину. Смотри здесь, Ворон. Куда? У меня там слева. В домике есть, тихо. В домике есть. Граната пошла. Граната! А, ты должен минус давать. Кидаю гранату. Граната. Давайте Кто-то заходим, я дым кто-то даю. чихнул. Да не надо, блядь. Надо минус дать. В домике есть точно кто-то. Штурмовик, по крайней Это, мере. это понятно, да, там выстрелы были. Я крутящий сделаю, я вот сюда просто пойду. Скоро, блядь. Подожди, давай я дам осколочную. На втором этаже у них. Не Я флешку продамажил. закинул, стоп. Бля, кто там стреляет нахуй? Я. Я уже понял. Ну и нахрен ты там делал? Что ты там А что ты там Спас? делал? На респе один. Ё-моё, чего вы паритесь? Да ладно, все, да, вот. Он один на респе, второй, я уже... Ворон там был. Ой, на штурм. респе один на втором. Парень, снайпер, мы тупо пошел в этот в дом. Снизу в доме, знаете где? Там снайпер здесь еще. А, тут дверь какие-то эти ёбаные. Да, дверь, короче, там. Да, видишь, скоро, он там. Да. Бля, сюда стрёмно выходить. Времени нет. Тиран, не делай. Уйди, уйди отсюда. Бля, у меня хп нету. Домик, Ёбан. ну, Я же говорил, думаю. охренеть. Ушел, он ушел. Ну, у меня хп нету. Здесь тебя теряли. Спас инфу, если что. С воды Сзади зашел. ходит. Да иди нахуй, у него хп нету. Короче, я не знаю, как какие точки называются. Да, нет. О, ну да. Давай, Ты я с откуда Вороном ещё? в домик иду. Сзади. На единичку опять. Хотя ты минусы, давай нормально, просто ты можешь спокойно же Да не штурмовать. получается у меня дать. Ну а почему? Ты конченые. Ну вы Кто что тут сделал? Вот сказали же, Я я... подсаживался. Сука. Молодец, ёпта. Граната. Там прыгает снайпер. Не стой, в домике есть кто-то. Да что ж он там в текстуре сидит, мразь. Давай высунись еще раз. Кидаю гранату. Граната. Да, я у него только ствол вижу, он не высовывается. А там еще и штурм. Откуда он Простреливаю. стреляет? Я его даже не вижу. Красава. Может стянемся? Хотя там Не наверное, надо, посуд- стягиваться вообще глупо. ёпта. Город, О, зачем крыша. ты отделился? Ну реально, мудак? нахуй ты как спас тогда же так же пошел. Идите, проходите, я дым кинул, я в домик На пойду. крыше там постоянно сидит. Граната. Слепой. Еще раз Пройди. через... Через на респе двое или даже трое. Ха-ха. Лал. Домик с дверью, там снайпер, респа. Подрущик. Спас, смотри, Подрущик. если не могут убить. А другой за ящиком прыгает, за простреливаемым. Там Подсадились, трое тебя Ворон. пасут. Ворон, подсадились у тебя. Ворон, на респе. Тут что ты убежал? Ты А я дурак, видел, что ли? Он- Снайпер поднялся, Снайпер Ворон, подс- ты Ты что идиот! делаешь-то? Идите нахуй, ёпта. Ты что делаешь, скажи? Снайпер подсадился, ты от него убежал. Охренеть. Развернул спиной. Вы сказали, там подсадились вдвоем, блять. Они меня уже по-любому пасли, так что мне смысл было туда выходить. А, Красавцы. чё это такое? Пошли Я двойку. Просто сливаетесь. Двойку идем. Да, нахуй ты бомбу туда направо поставить, побежал что ли? тогда, ёпта. Блин, Если единицу бомбу берем, просто нахуй. поставить, Блин. отлично. А нахуй планк не нужен, похуй без него. Граната. 2-5. Я как типа зашел, ёпта, вроде. Крыша у них есть, лоу-покер. Бля, меня тут со всех сторон будет стрёмно. Ну вы чё творите, ёб твою мать? Сказали, что заходим, мудаки. Не, ну пацаны, нахуй, я с вами реально больше не буду играть, вы Охренеть, а. заебали. Гранату. Мы, блядь, с ветераном зашли, и все нахуй, да? Остальные-то что там сзади жмутся, стоят, ёпта. Мудаки конченые, а.
сливайтесь, что вы тащите? Лили, короче. Какому-то... Лили, ну, поздравляю вас. Заткнись, если ты сейчас так будешь делать, я сейчас все выйду. Я тебя предупредил, что ты не нагнетал обстановку. Штурмовика возьму. Ну, Саймон, у тебя там не выходил что? Граната! У тебя. Домики спас. Красава. Хорош. Даже Снайпер тащить. в домике там сидит. Они вдвоем на двойке. Лежат за ящиками. Граната пошла! Саймон, да-да-да, он ушел, Саймон там лежал. Он сейчас за машинкой. За простреливаем. Видишь, машинка Урал. За ней. Где-то Зелок. там. Там Ну, штурмовик. там, знаешь, помнишь, где вроде был. первый фраг стоял, который... Вот там, вот за болтом, Вон он, видишь, за вон он, мусоркой, за прямо, ящиком. прямо по курсу, прямо... Поднялся на ящике. Да не, да, нахуй. Все, за вон, ящиком. вон. Да-да-да. Туда ты лёг, туда ты лёг. Не ложись, это тупо. Как? Бред, между ног попал, зашибись. Нахуй ты лёг, Саймон. Спасай ситуацию, спас. Я говорю, здесь нападение удобнее играть. Мосты у нас нормально, остальное говно. Состав сыгранный. Хорош ныть, Да не ну я. девочка. Вон он, убивай. Хорош. Там у бомбы был. У бомбы был снайпер. Перестреляй его, ёпты. Хоть тебе не пала. Время спас. Время. А, время, да. Рассчитывай быстрее. Ёбаный насморк. Ой, тихо, тихо. Всё, тебя пофиксили. Он Да-да-да, бьёт спиной. вон он бегает. Я выстрелил. Что это такое, а?